говорю, а тебе? Мне 20. Он говорит, то есть вы в этом, в грезах всем несколькими поколениями. Он угу. говорит, я все понял. все понял. Такой глобализм. Без запятой. Я все понял. Надо делать, а не мечтать. Только начал откладывать деньги. В этом районе начали строить какой-то гипермаркет. Смотрите, они все пока мечтали, ничего не готовы были делать. Никакой там гипермаркет строится и не планировался. А как только он начал делать конкретные шаги, откладывать деньги в свою новую квартиру, и он переехал в свою, уже ремонтировал ее в свою квартиру. Так вот важно поверить четко определить, что дает нам вообще то, что а, и разбить на конкретные участки. То есть вот на год. Кроме года, если мы поставим цель на год, помните студенчество? Ну там два раза в год мы ставим себе цели. Как-нибудь за сессию. Нет, лучше всего на пять. Но не суммарно. А каждый экзамен на пять. И готовиться мы начинали те, а когда? За 12 часов до экзамена. Правильно. Вот. Успели шкуры написать. Успели ноги там, да, этим... Потом изобретали всякие разные нам подсказки из фильмов давали. Вот. Всякие разные приборы, чтобы все это... И когда с таким трудом ее сдаешь, что себе обещаешь? Ну все. Я еще раз когда-нибудь вот так вот? Нет. С нового семестра, прямо вот с первого дня. И за 12 часов снова начинаем. Поэтому только на год ставить цель маловато будет. Следующая цель на месяц. Месяц это что? Это те же цели на год, только их более уточненная форма. Если я за год сбрасываю или стройнею, при этом э, избавляясь от 40 лишних килограммов, вот он мой результат, да? То что я делаю для этого в марте? В марте я регулярно, посещаю, три раза в неделю посещаю бизнес-центр, перехожу на здоровое питание, контролирую. Для того, чтобы мне было легче это делать, я записываю, что ем и когда ем, это я уже в марте начинаю осуществлять свою годовую цель. Я к концу года выхожу на уровень дохода 20 тысяч долларов. Для этого в марте я удваиваю свой 100-долларовый доход в два раза. Да? Каким образом? Удваиваю структуру, там провожу больше 13. Что ж так задумали? Считайте уже. Итак, цель на месяц это уточненные шаги по осуществлению цели на год. Но зная то какие мы обязательные, даже сами перед собой, да, пацан сказал, пацан забрал слово. Следующий этап это поставить цель. В Reflame очень хорошо то, что каталогами живем. Цель на каталог. Каталог от каталога ничем не отличается. Есть начало, сыродина и не успели. Или есть начало, молодцы, развиваемся, делали больше, чем хотели. А три недели. Каждая, как близнецы братья. Если я себе запланировал в каталоге подписать там, 50 человек, вряд ли у меня получится подписать 50 человек в последний день каталога, потому что в последний день каталога эти 50 должны еще успеть гонять, что-то купить, а перед тем, как что-то купить, им нужно у кого-то что-то собрать заказы, да, и так далее. А если я себе запланирую цель на каталог и разобью ее на неделю, у меня каждая неделя одинаковая, я буду там каждую неделю определенное количество смотрите сколько планов, да уже аж копчик болит все это писать да я добью контрольный выстрел в затылок а, на день планы на день чем они вообще отличаются от любых других целей цель на день отличается тем что она очень четко конкретно а, и состоит из трех частей время действие результат у нас есть у всех ежедневники, и они устроены практически одинаково. Там есть время и некие еще графы. А, нету трех колонок. Вот наш ежедневник центровский, он там изначально содержал три колонки. Время, действие и ожидаемый результат. Почему мы ввели эту третью колонку? Для чего она нужна? Дело в том, что часто люди пишут. 14.00 встреча с потенциальным консультантом. Супер. О чем это? Пришел, здравствуй, я встретился, встретился, чай, кофе, потанцуем, чай. Присаживайся, да нет, сесть, некогда, сейчас чайку попью, пойду. Что-то я не то написал. Если на цель смотреть, она осуществилась. Встреча есть. Но я чего то другого хотел, наверное, правда? Тогда встречаю и что там, наверное, подписываю. Девушка все время писала цели на мероприятие. Провожу мероприятие вот 50 человек и выше. Люди уходят в мероприятия. Я счастлива от того, что люди уходят с мероприятия довольными, счастливыми, заряженными позитивной энергией. Класс! Каждое что не мероприятие, тут супер, шоу. Все аплодируют, аплодируют стоя. Какая она молодец, как здорово все прошло. Она там вне себя от счастья, но они ушли домой. Говорит, что-то не то. Ну, давайте цели смотреть. Время есть действие, есть провожу мероприятие. А результат какой хотела? Так я же хотела, чтобы подписывались. Покажи, где это написано. Исполнитель желания, все, что ты написала, сделал. Вот тебе люди, вот тебе результат. Аплодируй. что же помидором кислый, не кинул. Все аплодируют, супер. И они заряженные пошли домой. И если их спросить, что было вчера, они скажут, вау, классно. Там вообще, вообще, мозг, молодцы. Они там, без меня. Молодцы. В следующий раз позовут, еще подхожу тусанусь. Точно. Подписываю, от 10 человек не написала. А что 10? Почему не 50? Ну я же от. ну хорошо, веришь, что 10 будет 10. Начала подписывать прямо на мероприятии. Оказывается, если мы четко ставим цель, то есть что четко осуществлять. Если я выхожу на пробежку всем утра, это правильная цель, найти? Семь утра выхожу на пробежку. Вышел еще, не значит побежал. Семь утра выхожу, отелся. Причем вот этот ритуал, да, как обычно, там. Посидел на кровати, мне нравится. Начал спортивные штаны до этого. До колен дотянул, посидел еще чуть-чуть, да. следующий импульс, выше их, не знаю. Вышел на улицу. Тошник. было бегаю в течение чего там получаса заряжаюсь бодростью хорошим в хорошем настроении или нарабатываю в беге какое-либо качество бегу разные бывает смотря для чего делаю зарядку каждый день это правильно написано на какую зарядку что делаешь Зарядник мобильника вставил в розетку. Тоже же зарядка, каждый день. Ну, если аккумулятор плохо держит? Или мобильника плохо разряжают в по очереди. Это тоже зарядка. Или вышел, да, там, включил музычку. Поделал зарядку? Ну, конечно. Ну, что будет? Комплекс упражнений на растяжку позвоночника или там комплекс упражнений на течение 20 минут. Заряжают, получают заряд области в хорошем настроении что хочу получить. Вот здесь очень важно. Время, действие, результата. Ну и теперь, для чего нам все-таки ставить цель? после всего, что услышали? Зачем? Ну, послушали, как это хорошо, здорово. Давайте вспомним. Вот есть в зале кто-то, кто, давайте, совсем недавно поставил цель и приобрел автомобиль. Так, один человек. Мало. Ну, аплодисменты девушки приобрела. Хорошо. Ладно, а, Поставил цель закончить ремонт, и таки да, не совсем еще, но есть такое дело. Вот, ремонтников больше, поэтому автомобилисты, извините, мы сейчас к ремонтником обратимся. Скажите, как только вы поставили себе цель про ремонт, еще ж ничего там, да, ни стены не ломали, ни, ни обойки не, не отклеивали, а, у вас как-то в жизни то, что вам на глаза попадается, изменилось? Что вы стали видеть чаще всего? А как в общественном туалете? Другие же ходят туда, для чего? А тут пойти посмотреть, как оно там устроено, как лежит, где коммуникация. Скажите, журналы строительные, вам начали это? А сайтов сколько? Раньше зашли, киношку глянули, все нормально. Сейчас что не ссылка, то делает ремонт на кухне. Поменяй сантехнику. Супер трубы в Германии! Его вдруг начинается такое явление? Оказывается, как только мы ставим цель, сама природа помогает нам максимально сконцентрировать свое внимание именно на осуществлении. А для этого к нам приходят постоянно подсказки. У меня товарищ решил сделать ну, такой подарок, небольшой поселок, он довольно богатый человек. Смотрит, молодежь спивается в маленьких городках, это такое явление жуткое. А никаких ни спортивных заведений, ничего, ни клуб, который разваливается. Он решил сделать бильярдный клуб. Ну, почему бильярдный? Наверное, если бы он был футболистом, он бы сделал футбольный. Но он очень любил бильярд. Он говорит, я только себе поставил цель, ходил к председателю этого... Да. Как его называют? В общем, администрация этого Поселка сходил, он говорит, да если вы мне почините вот это вот дело, я вам его вообще отдам, делайте там, что хотите. Ну, формально какие-то там документы оформим, но ну, говорит, это супер, я с двумя руками за. Да. Говорит, куда не пойду, объявление, продаются бывшие бильярдные столы, светильники для э, этого, для оформления бильярдных комнат. Как правильно выложить камин в бильярдный? Где бильярдные, а где камин? Даже про камины сюда вот. И Естественно, в жизни начало все постепенно к этим самым бильярдам. На сегодняшний день шикарная бильярдная в этом поселке. Там запрет есть контроль и запрет на спиртное. А вся молодежь у него Вот все, что он хотел, все осуществилось. Про машины скажу, у нас всего два Но как только определяешься с маркой, по улицам города перестают ездить машины других моделей. Что? Нету. Только ты определился очень четко, мазы все синие, как одна. Есть или ездят. И ездят. А, то есть постановка цели дает нам возможность сконцентрировать всю нашу энергию на осуществление цели. Следующее. Как только мы себе поставили цель, то есть мы вот, вот ремонт тот же. Вчера я сидел, и смотрел на кухню и понимал, стенка 2000 долларов, но ну, мебель, там вся стройка, вот эти посудомойка, холодильник, там этот 1000 долларов, так, это уже 3 близко на рабочую стену, это сюда, это сюда, там поменять, там вот это сделать. Вау! Это невозможно. Но я беру, набираюсь наглости и ставлю цель. В апреле 2012 года я начинаю ремонт на кухне и успешно завершаю его к там, своему дню рождения, 10 июля. Ну я условно у себя даты. Я поверил. Моя вера усиливается в то, что это возможно. Если не усиливается, плиточка стояла, стояла, никого не трогала. Почему-то она отскакивает от стены, летит какое-то время, и вот этим уголочком протыкает газовую поверхность. Чего ж такое вдруг? Сам дом мне начинает помогать. Он говорит, давай, давай, делай, делай. Микрофон не помогает мне, в совести. А, то есть, кроме того, что у энергия концентрируется, усиливается наша собственная вера в то, что это возможно. Как-то девушка прописала в компании ввели новшество, она была менеджер крупный, но ввели новшество, с водителями ездить нельзя, менеджером остается только тот, кто сумеет сесть за руль. Она говорит, ну все, страх, я боюсь ездить. Страх был настолько велик, что она садилась за руль, не могла сдвинуться с места. Потом говорит, стоп, но я не хочу, а, терять престижную работу, я Смотрю на этих девчонок, которые ездят, причем хулиганят еще, успевают там за рулем, еще лихачат, чем они лучше меня? Что с ее верой начало происходить? Чего усиливаться? Я смогу это сделать. Наняла инструктора, полгода она оплачивала ему его услуги, целых полгода. И единственной его установкой было — ездить нужно сразу быстро, тогда быстрее научишься. Это когда — а фух! а фух! — получила права. Говорит — это та, которая боялась раньше, сейчас на спидометре за полтора года 35 тысяч километров. Ну, кто есть? такая вот сидит, аплодисменты. Когда мы ставим цель, мы... Ну это такое дерзновение, попросить у природы что-нибудь сделать для нас. Ведь, может быть, мы заслужили не тот самый Запорожец, да, заладил Запорожец, Запорожец, а мы заслужили какие-то огромные блага, но мы о них ни разу не просили. Природа даст тому, кто умеет об этом просить. Помните, Анекдот, когда женщина стоит, смотрит в зеркало, ей очень не нравится изображение, и она говорит, «Господи, и за что же мне все это? Жуткая внешность, обвисшая кожа, редкие волосы, невыразительные брови, короткие ресницы, вот это вот жабо, дети оболкостные, муж алкоголик, вечная нехватка денег, убитая квартира, обшарпанная ванна». Ну и продолжает причитать сзади стоит такой с этим с планшетиком, с ручкой ангел. Говорит, ну милая, не знаю, зачем тебе все это, но заказ есть заказ». Давайте научимся просить хорошее. Ведь нормальные сетевики, они новый анекдот про них сочинили. Когда ловят золотую рыбку, она говорит, три желания исполню. Нормальности Игнать, знает, просить у природы надо. Поэтому квартира, машина, дача. Это раз. цель, мы начинаем просить у природы то, чего мы давным-давно заслуживаем. И тогда она знает, выбирая из тех, кому дать, находит именно ваш адрес в своем списке и приносит куешки доставкой вам весточку, что вы выиграли очередное благо. Ну и так, в завершении, знаете, хотелось совсем недавно, моя знакомая она очень долго стонала. Вот я про Париж, да, фактически на халяву съездил. Я не хочу, чтобы вы восприняли постановку цели как халяву, как заслугу. Потому что я целый год дарил детям радость за да, без денег почти. А вот она, она классная работник, классная мама. Да еще оказалась мудрой женой в свои 25. Ну, там была очень серьезная ситуация, она вот повела себя как мудрая жена. Но очень хотелось машину, а там говорить о машине не приходилось, потому что, дай бог, как говорится, на продукты и на там, одежду, на, в общем, на первое на первую необходимость. И никогда раньше не верила в то, что розыгрыши в лотерейке всякие вот в этих супермаркетах, продуктовых, что, нет, ну, что это правда. То есть если есть приз машина, то она, наверное, одна, и достанется она внучатому племяннику двоюродного а, продедушки отца, бабушки, сестры по троюродной маме, директора магазина. Ну, это чтобы никто концы не нашел, но все-таки машина не, не ушла из, э, из, семьи, да, из клана. Находится в Киеве, в обычный супермаркет, не помню уж какой. И там вот сегодня розыгрыш, у вас сумма покупки как раз попадает, поэтому девушка, выкните, пожалуйста, билетик. Вот ей мгновенная. Она не была настроена, она все время говорила, господи, я так хочу машину, она так много вопросов решит, детей водить. Вот что, ну денег сейчас на это нет. Если не даешь мне работу, чтобы заработать, дай сюда машину просто. И знаете, Господи услышал. Она дает этот чек, его забрали, там барабан обычный, этот лототрон, она оттуда достает, совершенно спокойно открывает и падает в обморок. А, когда ее подняли, сейчас с вами, девушка? Почему именно к ней из миллионов покупателей этого супермаркета пришла эта машина? Она ее просила, она ее хотела, и она была готова к этому подарку судьбы. Так вот, ставьте цели и подготовьте себя к тому, что эти блага уже тронными рядами и колоннами движутся в вашу сторону. Удачи вам!